Я вас вітаю. У цій порі на телеканалі. У тебе розпочинає свій ефір програма. Тема дня в студії Юлія Полтавець. Сьогодні вівторок і ми продовжимо говорити про земельне законодавство. Тема нашої сьогоднішньої передачі оцінка земельних ділянок. У гостях наш постійний експерт з питань земельного законодавства, директор державного підприємства Харківський науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою, кандидат юридичних наук Світлана Вікторівна Євдокіменко. Вітаю. Ми, як і завжди, починаємо з питань, які отримали від телеглядачів. Сьогодні у нас питання до теми обмін земельних ділянок, яку ми розглядали минулого разу. Питання наступне, хочу щоб ми повернулися до питання обміну під мораторними земельними ділянками на інші земельні ділянки чи існують обмеження по місці розташування земельних ділянок? Що касається підмораторних земельних участків, то при обміні на земельні участки. У нас по месту расположения земельных участков, по действующему законодательству, никаких запретов нет. Поэтому земельный участок для ведения товарного сельскохозяйственного производства, который расположен, допустим, в Винницкой области, можно обменять на другой земельный участок, который расположен в Полтавской или Харьковской области. Угу. Наступное питание такое. Чи залишается педию моратория, под педмораторный земельный гелянка? Дело в том, что э, они э, остаются под действием моратория, потому что когда э, подмораторные земельные участки переходят к наследникам, они переходят со всеми правами и обязанностями в отношении этого земельного участка, то есть со всеми ограничениями и э, со всеми э, обременениями, э, которые появились на день. Открытие наследства. И останнее пытание телеглядачей. Какие податки необходимо сплачивать под час мины земельных делянок? Сколько и за что? В соответствии с налоговым кодексом Украины. Налогообложению подлежат доходы при продаже объектов недвижимости, в соответствии с ценой, которая указана в договоре мены или договоре купли-продажи, но не ниже оценочной стоимости. То есть на оценочную стоимость мы ориентируемся при начислении налогов и других платежей. То есть при платежах в пенсионный фонд Украины, при оформлении сделки у нотариуса. Что касается процентов, то 0% если продается жилье не чаще одного раза в 3 года, 5% если менее 3 лет и 15% если продает иностранец. Что касается налога на продажу, то здесь платится с превышения цены продажи или остаточной стоимости. Когда речь идет о земельном участке, это специфический объект, и здесь начисление земельного налога и государственной пошлины производятся от нормативной денежной оценки. И на экране зараз можете побачить <говорит> этот закон? Отже, ми відповіли на питання телеглядачів і починаємо розгляд наступної теми. Це оцінка земельних ділянок. Оскільки я знаю, ця тема вам близька не тільки як директору інституту землеустрою. Так, да, я ще возглавляю Всеукраїнську громадську організацію, спілка оцінювачів землі і являюсь членом господарства екзамінаційних комісій при держдемогенстві і Фонді держмайна України. А яка буває оцінка і для чого вона потрібна? Денежна оцінка. Земли по назначению и э, порядку проведения может быть нормативной и экспертной денежной оценкой. Нормативная денежная оценка – это оценка в основе, основ, основой является для расчета аренды, для потерь сельскохозяйственного и лесохозяйственного производства, а также для экономического стимулирования, рационального использования и охраны земель. На экране также мы видим статью 201 земельного кодекса Украины. Продолжим. Да, экспертная денежная оценка земли ⁇ это оценка, которая используется для, при осуществлении гражданско-правовых сделок. Денежная оценка проводится по методике, которая, я тоже думаю, сейчас покажут на, на экране, которая утверждена Кабинетом министров Украины. Угу. Для чего и нормативная грошевая оценка земель? Нормативная денежная оценка земли, как я уже говорила, служит основой для расчета арендной платы, размера земельного налога, государственной пошлины при оформлении договора мены, наследования, дарения. Ее проводят для всех категорий форм собственности. На основании заключенного договора на выполнение этих работ. Угу. Так уже на экране побачимо зараз статью 288 податкового кодекса Украины. И как часто вас на такую оценку? Оценку проводят. Если это земельные участки населенных пунктов, или земельные участки сельскохозяйственного назначения за пределами населенных пунктов, то такую оценку проводят один раз в 5-7 лет. Если это земли не сельскохозяйственного назначения за пределами населенных пунктов, то ее проводят один раз в 7-10 лет. Угу. А как розраховується нормативно грошова оценка земель сельскохозяйственного призначения? Предварительную оценку делали в 1995 году. После этого ее индексировали. Однако все равно как бы не подошли к реальной стоимости земли. В 2012 году ввели коэффициент, коэффициент рентного дохода, который составил 1,756 тысячных и э, после того, как был введен этот коэффициент, он значительно увеличил стоимость э, земли и приблизил ее к реалиям сегодняшнего дня. Ну вот, Например, в западных областях, где э, земля менее пригодна для земледелия, стоимость ее намного ниже, чем на востоке, допустим. Угу. А где можно взять информацию, что до нормативного грошевого оценка конкретной делянки? Необходимо обратиться в территориальные органы госземагентства, и э, результатом этого обращения должна быть выписка из технической документации по нормативной денежной оценке э, земельных участков. Также можно посмотреть на сайте госземагентства в разделе рынок земель. В дальнейшем эта информация будет размещена на публичной кадастровой карте. Но хочу обратить ваше внимание, что все-таки официальная информация является, которую можно применить в дальнейшем, выписку из технической документации по нормативной денежной оценке земель населенных пунктов. Угу. А какие, власне, документы потребны для замовления нормативно-грошовой оценки земельных делянок? Здесь очень большой перечень документов. Я постараюсь очень кратко ответить на этот вопрос. То есть это в первую очередь это копия документов, которая подтверждает право собственности или право пользования земельным участком, которая должна быть заверена нотариально или в районном управлении земельных ресурсов. Это или акт государственный на право собственности или свидетельство на право собственности или договор аренды, решение распоряжения об утверждении проекта отвода или технической документации. Это копии правоустанавливающих документов для юрлица. Это, естественно, устав, свидетельства о регистрации, справка КПУ статистика, справка НДС для физлица. Это, естественно, копия паспорта, копия кода, земельно-кадастровая информация, заверенная районным отделом земельных ресурсов. Это выкопировка ситуационная схема из плана сельского совета, справка о составе угодий по форме 6Зем и заключение об имеющихся ограничениях на использование этого земельного участка. Ну и последнее, это для земельных участков, не сельскохозяйственного назначения, необходимо указать в километрах расстояние до административного центра, расстояние до ближайшего населенного пункта, имеющего магистральные пути и прилегание к улице с твердым покрытием обеспечена с инженерными коммуникациями. Здесь речь идет о электрогазе, вода, тепло, постачания, снабжения, канализация. Ну и последнее для застроенных участков ⁇ это копия документов, удостоверяющих право собственности на строение, которое там находится. Скажите, как отбывается процесс грошевой оценки на самом пункте? Значит, сам процесс регламентируется порядком денежной оценки земель сельскохозяйственного назначения и населенных пунктов. Значит, на первом этапе э, на первом этапе определяется базовая стоимость одного квадратного метра земельного участка, исходя из э, статуса населенного пункта. Угу. На втором этапе базовая стоимость дифференцируется на зоны. І е, зависимасть від влияння на розмір рентного доходу эти зони mm -hmm. на екрані. Ми зараз можемо побачити постанову кабінету міністрів від 23 березня. І власне, що це означає? Розкажіть. Но это значит, что зоны устанавливаются в соответствии с определенными факторами. Такими факторами является доступность к центру, к местам, допустим, массового отдыха, к общественному обслуживанию, к местам концентрации трудовой деятельности. Здесь имеет значение уровень инженерного обеспечения и обслуживания и благоустройства территории. Здесь учитывается развитие сферы обслуживания населения, экологического качества территории, ну и привлекательность среды. Значит, на третьем этапе определяется стоимость одного квадратного метра земельного участка с учетом особенностей их использования. И последний заключительный этап – это уже расчет расчет денежной оценки отдельных земельных участков. Он проводится государственными органами земельных ресурсов. И непосредственно по заказу юридических и физических лиц на основании договоров и соответствует установленному порядку. А если, например, взятое последнюю нормативную грошевую оценку Харкова? Последнюю нормативную денежную оценку выполнял наш институт в 2013 году. Сама нормативная оценка вводилась с 1 января 2014 года. Базовую среднюю стоимость одного квадратного метра мы просчитывали на основании государственной статистической отчетности, которую предоставляли государственные, государственные городские службы коммунального хозяйства и также использовали дежурные планы инженерных сетей, которые есть в наличии в городских службах. Угу. А Скажите, чему варте земельных делянок взросла в два раза больше? Хочу акцентировать ваше внимание, что нормативная денежная оценка выполняется в масштабе 1 к 10 тысячам. Это значит, что на таком масштабе земельные участки не видны. То есть мы работали не с земельными участками, а с зонами, которых было около 500. Нормативная денежная оценка служит основанием для расчета арендной платы. Но арендную плату просчитывал не институт, а, как я уже говорила, государственные службы земельных ресурсов. Поэтому нормативная оценка города прошла экспертизу государственную и была утверждена сессией городского совета. А все-таки что касается вартости самой? Со 7 лет произошли очень существенные изменения в городе. Допустим, если взять район Салтовки, караван. Здесь за эти годы произошли большие изменения. Появилась сеть мегамаркетов. Это караван, это дафи, эпицентр, мебельный. Вместо пустыря появился рынок сеть АЗС, СТО, центры по продаже автомобилей. Безусловно, увеличилось количество транспортных перевозок, то есть сеть инфраструктурная, транспортная, появилось метро. И в связи с этим увеличивается рентный доход, увеличивается стоимость земли, то здесь как бы все закономерно. Угу. А скажите, что такая экспертная грошова оценка? Экспертная денежная оценка проводится, проводится в целях экономического э, урегулирования земельных отношений для э, того, чтобы правильно оформить гражданско-правовые сделки. Угу. А как обозначается варти земельной делянки? Как это бывает? Стоимость земельного участка определяется исходя из э, характеристик, свойств, э, правового режима, местоположения, а также с учетом э, конъюнктуры рынка. Угу. И какие еще существуют напрямки в оценке? В оценке существует еще очень много направлений. Это оценка зданий и сооружений, автотранспорта, колесных транспортных средств, машин и оборудования, самолетов, речных и морских пароходов, товаров в обороте, культурных ценностей, целостных имущественных комплексов, пайов, ценных бумаг нематериальных активов, интеллектуальной собственности, бизнеса. А какие дозвольные документы мают быть у оценщика майна? Ну, для того, чтобы заказать э, в какой-то фирме или организации оценочной работы, надо, чтобы эта организация была субъектом оценочной деятельности. То есть у нее должен быть сертификат, если это имущество фонда Держмайна, квалификационные свидетельства оценщиков и повышение на дату оценки. Угу. А А чьи право ваш институт оценивать землю и иншу майну? Да, у нашего института есть все разрешительные документы. И фонда Держмайна, и Держмагентства, и другие разрешительные документы, которые нам это позволяют. Дякую вам за нашу зустріч. Є, дякую. дякую за що знайшли час та за вашу думку. Дякую. Сьогодні ми розглядали тему оцінка земельних ділянок. Нагадаю, що гостею студії була наш постійний експерт з питань земельного законодавства, директор державного підприємства Харківський науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою, кандидат юридичних наук Світлана Вікторівна Євдокименко. Наша наступна зустріч відбудеться через тиждень у вівторок, о 19.40. На цьому ми прощаємося і чекаємо на ваші запитання, які ви зможете відправити на електронну адресу на електронну пошту, адреса яких зараз на екрані. Крім того, на сайті ви зможете подивитись наші попередні передачі, і це була програма Тема дня. Всього найкращого.